часы терпеливо гляжу, в макияже, как дура, сижу. Жду с утра от цветочка звонка, что-то она не звонит мне пока. Запечалилась в небе луна, юбилей отмечаю одна. Я не стану Матрёне звонить, друзья сами должны приходить. А ты там, там, там ждёшь квартире 45, ну а я в 50-й начала скучать. А ты там у себя, а я здесь жду тебя. Но это ничего, главное, что есть ты у меня. День рождения, грустный праздник. Подруга называется, 9 час уже, хоть бы по телефону поздравила. Гордую из себя корчит, звонить и не думает. Потом ведь упрекать начнет. Че, мол, не пригласила, будто не знает, что... Я так считаю, друзья сами, без приглашения в приходе. Главное, потом выкрутится опять. Скажет, друзья, так я считаю, сами без приглашения при... День рождения, праздник детства. Эдак я до старости одна просижу. Надо звонить, пока не поздно. Ну где вот она за раз такая? Ладно, сама позвоню. Напрошусь, как говорится, на унижение. Трындит с кем-то балаболка. Опять какой-то дурь звонит. Про меня и думать забыла. На матрёнушку кукиш с маслом положила. Сколько лет, душа в душу. Всю жизнь не испоганила, гадость. А уж как любим друг дружку. Прям терпеть ее ненавижу. До гробовой доски вместе. Прям тубила б, гадина. Он какой стол богатый ей накрыла. Как не придешь, вечно жрать нечего. Наварит бадью макарон, навалит, как свинье. Вот, Матрён, ешь, не стесняйся. А как же матрёшка мои макарончики уважает? Ты что? Добавочки всегда попросит и всасывает. Ты, говорит, не всасываешь, а я всасываю. Кетчупом обрызгает вся, но всасывает. На всем экономит, потому и худа такая, как велосипед. Серпантин от елки не выбрасывают. Вместо туалетной бумаги его используют. На всем экономит, вобл сушеный. А как ж матрёнушка выпить-то любит? У меня настойчка, что слеза? Чистый янтарь. Хоть бы раз путевой водки купила. Вечно нагонит первач на лесных клопах. С чаем смешает, в коньячной бутылке разольет. Вот, Матрён, Хеннесси. Хеннесси! Это Хеннесси вместо анализов сдавать хорошо. И цвет приятный, и сахар в норме. Ты погляди, что 9 часов доходит. Надо опять звонить. Включу мобильник и спать лягу, пусть одна сидит. Аппарат абонента выключен или находится вне зоны действия сети. Ты гляди, какие мы недоступные-то стали, а? Отключу мобилу от греха подальше. Аппарат абонента выключен или находится вне зоны действия сети. Что делать, швабра рыжая? Хоть раз одна в тишине посижу. Она чуть выпьет, сразу песни орать начинает. Глотка луженая, хоть уши затакай. Достала она, чуть выпить, давай глотку драть. А голосок пискляный. Аж мурашки по коже. Решила с ней помириться. Фу. Помню, на масленице позвала меня на блины. Я поперлась, как дура. Прихожу, говорю, как блиночки? А она мне нагло так. Удались, говорит. Я, говорит, я удалюсь, а я удалюсь на всю жизнь запомню. Что психанул-то, а? Блиночки-то на славу удались. Я ей все тогда высказала, что у меня за 45 лет накипело. Я говорю, ты знаешь, она чего? Она как будто с цепи сорвалась. Я и не знала, что слова-то такие существуют. Плюнула, говорю, попробуй после этого в сторону мою покосись. Это ж надо, плоскосиськой меня обозвала. Ты ж не позволят, хоть бы смс-ку прислала паразитка. Опа, легка на поминках. Подойди к вентиляции, базар есть. Вот. Слушаю вас, сковородь. Как поживаешь? Да вот сижу, скучаю. Я тоже. Может, встретимся, песенку споем, как раньше? Ой, да служила казак. Завыла опять. А у меня стол накрыт много лет строю. Скажи.
каких щедрот такое гульбище. С днем рождения тебя! Разродилась наконец-то. Не забыла еще подругу-то свою? Кошмарных снов не запретишь. Как можно? Ты же у меня последний остался. Не дождешься. Ой, ты степь широкая, степь рада. Сто пудов даю, слезу упустила. 40 лет ее знаю, все время на этом месте плачет. Привычка дурацкая. Слышь, Святоша! Ну! Оглобли гну. Ну что, я спускайся или нет? Куда от тебя денешься? Милости просим! Пошла дверь открывать! Иди, иди! Вари мне макароны.